В общем, рекомендую этот магазин. Смотрите, 32 гривны. Чуть подорожало. я покупал по 27 где-то месяц назад. Вот такая вот идет. Пассиата называется. Но это дешевле, чем метро. И жена говорит, самое вкусное получается. Высший посята пассиата, бабушкина грядка. Это не реклама. И обращайте внимание на то, что здесь 380 грамм. Если вы возьмете у метро такое же итальянское, блин. Но я не знаю, чем она лучше. Там просто помидоры. То у метро она стоит 80 гривен. Здесь 32,70. И плюс еще то, что баночка ну, сохраняется. Мы там чуть-чуть оставили. Но вот я сейчас узнал, что их можно даже сдать по 4 гривны. Находится это Александровка село Александровка как ехать с Одессы в Черноморск где вот мозг пострадал и вот этот магазин так что классная штука Константин Мирогрупп советую 4 гривны можно дать баночку обратно